Привет, друзья! Всем привет! Ой, мы уже спать хотим. 19 марта 2021 год. Всем Ты привет! зеваешь? Спать пойдем? Нет. Как это нет? Аделина бай-бай пойдет? А что ты будешь делать? Нет. А, мяу! Мяу хочешь? Чё? Будет А играть. бай-бай мяу. надо. Как ты будешь делать? Нет. Храпеть будешь? Как ты спишь? Покажи. Как ты бай-бай? Вот так вот. так. Вот так. Вот так, бай-бай. Да? А я думал, ты храпеть будешь. Как папа храпит. Ну, не так. наговаривай на меня. Я не Она храплю. знает, как папа храпит. Да? Это Вот так. провокация, я не храплю. А как мама спит? Вот так мама спит. Вот так, друзья, мама спит. Мама не храпит, видите? Папа. А папа как спит? Вот так, а папа храпит. Что ты на меня наговариваешь? Поняли разницу, друзья? Ну Всё, давай. Говори всем до свидания, спокойной ночи. Пока! Пока, друзья. Маши ручкой. Пока! Вот так, пока. А воздушный поцелуй. Вот так. Все, друзья. Всем спокойной ночи. До завтра.